Всем привет, ребята! Сегодня с вами я. Если хотите смотреть первым это видео, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик, и вам будут проходить оповещения. Сегодня мы постараемся пройти игру Метель. Я уже как-то пробовал, я уже надеюсь на это. Потому что я много раз уже сам проходил. Тяжело, кстати, было пока я... Так, тут моток. Что не берется? Вот сейчас. Так, тут есть что-нибудь? Часть строки. Так, закрывай. Это, конечно, главное. Так, это мы закрыли, там мы не открывали, но... Ну, где он? Так хочется. Так и хочется вымотать побыстрее отсюда. Опять погоди-ка. Да все так, все иди. Все так же здесь. Да, показалось. Больше можешь не проходить, потому что тебе кажется. Если кажется, уж не проходить. Хотела лучше проверить, но я вообще несу такое. Так, какой пароль? Так, север 9, там, потом 7, 9, 7, 5, 6, 9, 7, 5, 6. Девять, семь, пять, шесть. Не открыть. Это что? Так, где? Там ничего нету. Ничего нету. Там нету. Так. Кстати, ребят, я подвисла чуть-чуть. Видели? Джойстик встал. И экран тоже. Где он? Вот он. И что здесь может быть не так? Наверное. Так, закрыл, все закрыл. Пойдем берем. И уже раньше я забывала это. Сюда брать. Что это? Свертка. Так, сюда. Не закрывается. Так. Вставляем обратно. Закрываем. Твою же мать. Не мы шумим. Все закрыто. Это как бы не хочется, чтобы нас прибили. А у нас пила есть по железу. Мне кажется, он так идет. О, еда. Завтрак, обед или ужин? Какой же это страшный.
Как тебя назвать? Кстати, как тебя зовут, кстати? Метель, да? Шутка, ладно. Как тебя зовут? Завадин, не так, не так. Да все так. Скажи уж, как тебя зовут? Как звать? Как звать вас? Казалось. Жалко, что у нас идет режим призрака, мы в дверь бы с ним зашли. Так, рычаг. Подожди, а где засов? Так, ладно, сейчас просто. Оп, вот засов. Он сейчас тут лежит. Так. Сюда засов. Включаем. Кстати, ребят, пароль. Смотрите сначала туда, вот прям, потом сюда, а потом сюда. Любое число, которое вы там видите. Твою же мать. Засов поставили? Поставили. Лифт поднимается. Вот понимается, что мне все время кажется, что он нас сейчас прибьет. Он когда поднимется, то время. Открывай. Все, пока. Уезжаем от тебя. А нас нету. Мы тютю. Мы тютю. Не режется, понятно. Не надо такого. Такого нам не надо. Ну вот, не едет. А едет потихоньку. Потихоньку. Так, там кое-кого спасти надо. Так, сейчас. Надо было, наверное, спасти. Мы в прошлый раз я спас, наверное, надо спасать. Да, наверное. Ладно, ребята, на этом всем